Сегодня понедельник, 4 ноября, раннее утро, 7 часов. Приготовила себе завтрак, чай с лимоном. Леша еще спит, собираюсь на работу. Всем хорошего, продуктивного понедельника. Погода шепчет. На улице, как по щелчку, только наступает ноябрь, поднимается сумасшедший ветер. Сразу все листья с деревьев решили слететь вместе с ветками. На улице холодно, холодный ветер. Одеваешься соответственно. Заходишь в метро, там жара. И ты пока доедешь, весь вспотеешь, а потом выходишь на улицу. Я не знаю, слышно меня или нет. А потом выходишь на улицу и сразу замерзаешь. Рабочий день позади. Фу, отработала, всех приняла, все остались довольны, а я довольная еду домой. Хочется почему-то сильно кушать. Еще, ребята, хотела вам все время показать эту рекламу и забывала. Скажите, как вы относитесь к подобного рода рекламам? Я уже дома. Люблю показывать вам небо. Закат уже красивый. И очень сильный ветер. Нам опять там наделал делов на балконе ветер. Будем... Старые опять. Ну да, старые, которые мы не переклеили, потому что они еще более-менее были. Дышали еще. Ну, уже порвал ветер окончательно. Так что такой клеенки хватает ровно на год. Все, доели траву. Ох, уж любят они травку. Так, кто-то там спрашивал, в каком состоянии домик. Ну вот в таком приличном, я бы сказала. Учитывая, как они его дерут, это еще нормально. Ну тут сильно как-то они вырвали кусок. Что там такое? Тут сверху они хорошо его дерут. А внутри вообще все чистенько и хорошо. Бубоны уже у нас в воде побывали. Ну, не потерялись тут. Еще кушает травку. Да, Бонечка. Я ее подстригла, потому что она уже засыхать начала. Надо новую сажать. Степка. Вот Степка. Вот скажи, вкусненькая травка, да? Ой, вкусненькая травка. Ой, вкусненькая. Потому что его не пока... А, игрушка у Макса. И Понял? что? Забери их, что фиксит. А он боится его, Макса. Он гавканьем пытается Макса прогнать. А Максу вообще все фиолетово, скажи, да? Че ты противный такой? Такие гусеницы. Че ты такой противный? Ну, на свою игрушку, на. И на подушку надо. Обязательно на подушку. Фиксик. Ты принес? Вот такой. Вот такой хороший мальчик. Принес игрушечку. Вот такой. Убежал. Погрею обед. И хочу показать, что купила. Баночку тунца взяла. Вот такую в масле. Тут, по-моему, 150 грамм. 74 гривны с копейками. Дальше по 26 гривен с копейками 2 роллини взяла. По 26,15. По акции была рикотта. Что-то нужно интересное с ней приготовить. По акции 62, по-моему, гривны. А тут 250 грамм. Взяла 2 творога. Сегодня будем делать такой ПП-десерт с вами.
Ну, может быть, понадобится одна пачка, вторая пачка останется просто для завтраков. И купила один огурец. Огурцы по 112 гривен за килограмм. Такой огурчик на 28 гривен. Все, маленькая у меня покупка. Ходила сама в магазин. У Леши много работы. Его не трогаю. Все, будем обедать. Всем приятного аппетита. Я обещала вам приготовить ПП-десерт, который можно даже на ночь кушать, девочки. Девочки, внимание. Записываем. Сохраняем. Так. 3 яйца. Аккуратно отделяем белки от желтков. Это самое сложное, что тут будет. Все остальное проще простого. Так. Сначала занимаемся желтками. К ним добавляем 6 грамм какао. Это 2 чайных ложки, как грубо говоря. 2 грамма разрыхлителя. Угу. И сахар. Я буду использовать стевию. Добавлю чайную ложку стевии. Я думаю, будет достаточно. И хорошо все перемешиваем. Ну и как вы уже догадались, белки взбиваем до пиков. Вот такая красота получается. Теперь аккуратно желтки с какао вводим в белки. И теперь с помощью лопатки аккуратно вмешиваем до однородности. Нежно-нежно. Снизу вверх. Завораживающее зрелище. Нужен силиконовый коврик, либо, как у меня, жаропрочный. И выкладываем тесто на коврик. И нам нужно его аккуратно распределить толщиной где-то сантиметр. Ну и прямоугольную форму желательно, чтобы нам потом свернуть его в рулет можно было удобно. Духовка разогрета до 200 градусов. Я думаю, так будет хорошо. Далеко не уходите, готовится он очень быстро, в течение 8, максимум 10 минут. Пока корж выпекается, делаем начинку. Я беру творог 200 грамм, добавляем к нему немножечко лимонного сока, чайную ложечку. Сахар, я возьму стевию, чайную ложечку с горкой. Перемешиваем.
И чтобы начинка была немножко пожиже, я добавлю либо сметану, либо йогурт можно добавить, что у вас есть. Можно, кстати, вместо творога использовать творожный сыр. Тоже будет очень-очень хорошо. И сюда же, если хотите, можно добавить какие-нибудь фрукты, либо ягоды. У меня просто ничего такого нет. Поэтому у нас будет просто творог с йогуртом и сахаром. Прошло 8 минут. И я буду доставать борщ. Опа, готов. Он легко отделяется. Видите? Все у нас замечательно. Выкладываем начинку. Аккуратно ее распределяем. И сворачиваем. Такой красавец у нас получается. Сейчас разрежу на порционные кусочки и будет дегустация. Он очень нежный, мега белковый. Это очень большое содержание белка. То, что нужно нам, девочкам и мальчикам, кстати. Но в то же время сохранит нашу красоту, красоту нашей фигуры. Посмотрите. Вы только посмотрите на эту красоту. Идеально. Идеальный десерт на ужин. Я снова спрятала в ящике с посудой. Да так шоколадно пахнет. Еще на всю квартиру запах. Класс. Ну что, пробуем. Тает во рту. Бомба. Обязательно приготовьте этот замечательный ПП-десерт. Мега белковый рулет с начинкой. И побалуйте себя и своих близких. Это очень вкусно, просто и не калорийно. Всем приятного аппетита и пока-пока.